Всем здорово, с вами Мэдди Макс. На нашем хаотичном канале распаковочек всяких интересных штук, обзоров еды, да и прочих ништяков. Как вы знаете, я ремонтирую бытовую технику. И вот в очередной раз отремонтировав почти на 3000, был хороший день. Сейчас сезон, не знаю, наверное, у многих. Особенно холодильники, но и бытовые всякие стиральные машины летят только в путь. Вот сегодня еще принесли. Заработал я пару тысяч. Ну, пару тысяч решил я отдельно потратить и купить подарок своей маме и себе. Как вы знаете, я обожаю всякие штучки, которые светятся всеми цветами радуги. Это красиво, это стильно, это повышает настроение. И вот давным-давно я присмотрел вот такой вот камин. Ну, камин, он называется так. Это светодиодный фонарик, светильник с эффектом живого огня. На Озоне взял. И вторую, это штука для дискотек. Да, устраивать дискотеку с котами уличными на даче, которых привезли. Это я люблю. Или просто, опять же, делать настроение, когда приходят друзья. Очень клево. Очень клево дома включать эти штуки. И делать настроение. Где же заказы-то? А, вот они, вот они. Вот. Стоимость. Ну, вообще быстро пришел, как всегда, буквально за 1-2 дня. Первый вот этот камин. 1655 рублей с Озон счетом. Вот. А второй, это был светильник. Он с пультом должен быть. 710 рублей с Озон счетом 670. Что ж, давайте посмотрим, что это за ништяки. С чем их едят. Или как раз что под них кушают. Я бы шашлык покушал под камин. Вот я у блогеров видел на фоне. Давно так себе хотел. Я сейчас этот подарю ей, конечно, большой. Но если совсем все хорошо и понравится, может быть, потом себе такой же еще один возьму. Ну, 1500 тоже деньги. Мне приходится целый день работать за них. Вау. Просто она любит такой стиль. Это вообще универсальный стиль. Он такой, как говорят в африканском стиле, в стиле ретро дерева, вот что-то такое. Как вот делали раньше такие всякие древние приборы из дерева. Вот как раз один из них. Ну, что ж, выглядит неплохо, но это, конечно, не дерево, это пластик. Ну, покрашен прикольно. О, внутри у нас, скорее всего, он и на батарейках тоже. О, да, причем таких, это что-то типа 1,5 вольтовых, только больше гораздо. 4,5 вольта, то есть можно идеально запитать от лития. Кстати, 1,5 вольтовки почти подходят. Вот эти не такой же длины. Ну, я думаю, там не сложно. У нас есть видео на Max Power TV. Хопа. Вот на этом канале, где мы переделывали люстру, точнее светильник, да и люстру, можно чего угодно. Все, что питается от 4,5 вольтов, идеально работает на наших старых любимых вот таких вот элементах. Можно вот сюда поставить, припаять вот эти два контакта. И все. И заряжать отсюда. Переделка, думаю, будет простецкая. Ну, конечно, мы разберем. Я хотел сначала посмотреть, что там внутри. Даже еще не включал. Вдруг он не работает, Макс. Тебе надо будет возвращать его. Ну, надеюсь, все будет работать. Если что, с Озоном вообще проблем пока не было особо. Ну, кроме тушенки, которую вы видели на этом канале. Но ее быстро вернули. Деньги прям сразу за 5 минут возвращают. Главное, описать проблему, фотографию поставить, и вообще никаких проблем. Сообщением и возврат. И все? И это все? И это все? Обалдеть.
Если бы я знал, что он так просто устроен, можно было попробовать самому его сделать. Ауч. Тут даже клей какой-то засох. Ну, термоклей, термосопли. Да уж. Раз, два, три светодиода. Выключатель. А вот там стоит еще... Даже обычный диод поставили зачем-то. Уменьшающее напряжение. Точно, гениально. Чуваки, я же говорил. Вот смотрите, там диод стоит, видите? Получается, с USB 5 вольт идет, а через диод 4,5 вольта. Ну, примитивнейшая схема абсолютно. Моторчик, кстати, как от плеера. Это обычный 3-вольтовый моторчик. А эта штука вообще, это, по-моему, то у меня те тут были как раз, когда я суши заказывал на этом же канале. Вот такие палочки я специально их храню, не знаю, зачем всякие DIY потом сделать. А, смотри-ка, тут какая-то передача есть. Ну, там типа рычажная. Ой, это как-то червячный. Медленно, чтобы крутилось, да? Блин, так тут, конечно, в принципе, вообще как 3 рубля схема. И зато можно модификации всякие делать. Я вообще видел, как он уже показывается. Изображение в отзывах, в обзорах. И мне казалось, он очень быстро их крутит. Можно здесь регулятор легко поставить на обычном транзисторе. Или даже еще один диод закинуть вот сюда, например. Ну, это самый простой вариант. Обычный диод закиньте, он еще на полвольта уменьшит и еще уменьшит скорость вращения. А 2 диода еще уменьшит и так далее. Да уж. Просто мне что-то казалось, что сложнее все будет. Так, тут у нас... Можно такой, конечно, было попробовать и за 500 рублей найти, да? Я думал, тут особо-то не сильно дорого все эти комплектующие. Ну, из-за корпуса. Да, немножечко, конечно, переплатил. Ну, ладно. Будем модифицировать. Потом. Там в отзыве, просто я почему раскрыл сразу, она говорила, одна женщина, что вот эта штука задевала. И она такой шорох был. Ну, естественно, тут может быть задевать, особенно вот в этом месте. И она говорит, чуть-чуть лепесток подрезала. Ну, то есть вы можете сами это сделать. Палочка с какой-нибудь передачей, на ней всякие лепестки. И, собственно, подсветка снизу. Можно RGB-шную. Нет, тогда это будет, конечно, не огонь. Хотя огонь же не только красный. Можно немножко добавить фиолетового цвета. Красиво будет. Тут, конечно, простор для творчества огромный. Так, это у нас передняя часть. Там, кстати, писали в отзывах, что заляпано стекло было в одном. Прям новое, когда получили, а стекло было заляпано. Так что я сейчас протеру на всякий случай. И все. Блин, игрушки, которые я делаю на Power Station Live на стримах, и то намного сложнее некоторые сделаны. Тут вообще просто кусок пластика, прикрученный саморезом к другому куску пластика полупрозрачному, какому красному. Что-то я... Если бы я разобрал бы, кто-нибудь разбор бы мне показал, я бы не стал брать за такую цену. Ну, максимум 1000 рублей. Ну да, они, кстати, во всяком виде есть, вон разном интересном. Это просто самые популярные. Ну, кому хочется, вот такой еще есть. Так, инструкция. Гарантия даже 12 месяцев. Хотя, в принципе, да, что-то ломаться. Но если сломается, моторчик поменять. По-любому мотор может сломаться. А еще светодиоды можно другие поставить. Тут вообще простор для творчества огромный. Все электрончики, я думаю, мои коллеги, привет всем. Вы в курсе уже, что тут можно сделать. 3 светодиода, сами понимаете. Как угодно. Можно и схему модифицировать, чтобы она меньше потребляла энергии. Переделать на аккумулятор. А в качестве вместо такого мотора поставить вообще шаговый. Да даже на Arduino запилить. Ну, это совсем уже. А что, можно? Можно программу написать, и он будет тебе так переливаться и так крутить. Ну, как ни один светильник покупной не сделает. Ладно. В общем, вот так они устроены. Да, Max Power смотрит не только внешне, но и не только снаружи, но и внутри технику.
Medimax особенно. Причем нарушая традиции обзора, сначала разбирает, потом смотрит. Ломаться тут нечему. Давайте посмотрим, как он, собственно, работает в действии. Если бы что-то было сложно, я бы заперил на Power Station Live хотя бы. Где хоть один диод припаяем, да? Пока не буду закрывать, все-таки я хочу припаять один диод, мне кажется, будет слишком быстро. Да уж. Нецелевое использование пространства, как говорится, да? Пустота просто, как у меня в душе. Ну что ж, подключаемся. Так. Да. В смысле, я его взял в руки, а он включился? Как так? Ладно, разберемся попозже. Вау! Не, ну все-таки эффект клевый. Все-таки эффект, конечно, клевый, друзья мои. О-хо-хо. Несмотря на простоту конструкции, выглядит это шикарно. Вот сейчас я в реале смотрю. Конечно, моя камера не передаст. Хотя передаст. Передаст. И, в общем, ну, вы видите, наверное, хотя бы приблизительно чувство действительно теплой ламповой лампоты, каминоты, огоньков и костерков. Переходит. Кстати, что за диод? Вот, тоже, наверное, этот звук. Мне прям как будто руку жарит, на самом деле. Естественно, тепла никакого нету. Ну, вещь прикольная. Даже не знаю, стоит ли уменьшать скорость. Завораживает. Я прям засмотрелся сейчас. Прикольно. Вот в таком более мрачном, в таком освещении. Так, тогда сейчас пониже сделаю. О, он же смарт подсветка. Кстати, тоже с Озон набрал. Ну, здесь кольцевая лампа, вы ее видели. Даже не могу снять, она намертво приросла к камере. Вот, вот она, вот, видите, вот эта кольцевая лампа отражается. Тоже рублей 200-300, нормальная такая. Я там конденсатор поставил, чтобы она не мерцала жестко. Конденсатор ставите, короче, на теплую ленту и на холодную ленту 2 по 2000 аж микрофарад. Вообще сейчас идеально такое мягкое изображение. Ну, это вот, в принципе, если что-то мерцает, моргает, всегда можно еще кондер навесить. Ну, давайте сразу модифицируем. Сделаем исключение. Вы не спешите, надеюсь. Тут у нас канал на свободные темы. Монетизации все равно нет, так что так что можно хоть сколько. Теперь по 2-3 часа будем разбирать технику. Ай-яй-яй. Тихо. Сейчас стекло чуть не разбил. Кстати, хотя бы, да, это стекло. Это стекло. Не оргстекло. Что такая штучка клевая, стеклянная. Я тоже подсветку сделаю когда-нибудь попозже. Хочу. Красиво будет солнечную систему подсвечивать. Вот. Всякие киндеры. Ну что ж, давайте модифицируем. Лучик уже потерял. Вот что я нажал, поэтому она загорелась. Я думал, у нее какой-то гироскоп еще поставили к сегодня. Вообще бы было прикольно. Ну, какой-нибудь гиродатчик там. Считай. Хоп, и... Хоп, и перевернулась и включилась. Да, во-первых, немножко вот это кривоватое, сразу видно. Так, сейчас бы ее как-нибудь... Да как ты ее что сделаешь здесь? Ну, как всегда. Они, кстати, белые. Просто белые. Светодиоды. А я думал, красные. Так, где моя офигенная зажигалочка от подписчика?
Александра не устану благодарить. Спасибо ему за павербанк, за все Xiaomi. Сейчас они активно уже начали использоваться. Камеру прошил. Последней прошивкой. Ну, все равно звука нет. Заказал, короче, динамики. Там. Ладно, потом расскажу. Будет большое видео. Замена динамиков CMD-шных. Точнее, микрофонов. В экшн камере. Вот. Нет, это мой... Кстати, эта штучка с фикс прайса, подставка. Да, как-то так делаете. Вот сюда пока сохнет, можно что-нибудь засунуть. Что такое горячее? Бедный пластик, он тонкий здесь. Простой дешевый пластик. Можете легко его поджечь. Нет, не ломайся. Вот сейчас так, все, отключаем пока. Вроде не... Ну да, они как-то, видите, под углом все сделаны, получается по кругу, чтобы в итоге круг получился такой. Ладно, не будем трогать. Ну, у каждого зато, кто закажет такую штуку, считайте, будет свой немножко эксклюзив, потому что они все будут по-разному. Тут как наклеят, вот просто от фантазии сборщика на заводе. Поднебесный. Все будет зависеть. Так. И модификацию, которую сразу хотел. Что там? Красный проводок. Вот сюда он идет. Так, сейчас мы его быстренько подсобим. Скажите, диод. Макс, где же взять диод? Да, где угодно. Мы берем любую плату рандомную. Вот он диод. Или вот маленький стеклянный. Ну, возьмите побольше. Кстати, пока не закрыл ее, вдруг кому-то будет интересно, и вы будете с собой брать ее куда-нибудь, ну, на природу. Кстати, кабель, ну, относительно так себе, на троечку пойдет. Бывает и тоньше, на двоечку бывает. Вот, и сразу замерим, как оно по умолчанию потребляет энергию. Так, ну лучше вот так вот сделать. Тихо. Потребляет, короче, она 150 миллиампер. По 50 миллиампер, даже так, наверное, 50 миллиампер моторчик и по 30 миллиампер каждый светодиод. Ну, немного. Можно на один USB компьютерный 500 миллиамперный повесить. Минимум 3 штуки. Минимум 3 штуки. Так, диод берем с любой платы. Сейчас мы его припаяем. Если мы диод припаяем вот туда, вот на вход, как уже стоит там, которая, то светодиоды начнут меньше светиться, а нам это не надо. Я хочу просто скорость уменьшить. Ну, по-правильному, если хотите DC модуль закажите, он подороже стоит. Такой простенький, рублей за 50 даже можно взять. Тут не сил. Потерял диод, да что ж ты, Макс, Угу. Руки-крюки. У меня есть, короче, коробка под этим столом. Если ее вытряхнуть, можно еще телек собрать по-любому. Там что только не падало. Мне когда совсем нет деталей и всяких прям каких-то очень редких вещей, я все время влезу в эту коробку. И нахожу, что самое удивительное. Так, наверное... это минус стоит, там плюс. Вот это плюс, получается, здесь белый даже, не красный. Ладно. Ну, плюсик дается вот так вот. Сами знаете, если то первый раз, диоды вот так вот. Вот сюда плюс выходит, а вот сюда минус выходит, если его ставить.
Так что надо ставить вот так вот. Ауч. И вообще можно переключатели поставить на диодах. 1, 2, 3 диода, и будет разная скорость у вас. Все гениальное просто. Конечно, гитарка потребляет немножечко энергии. На себе падает у нее. Но зато будете реально тепло из нее исходить. То есть реально, когда что-то греется в устройстве, оно, естественно, тепло выдает. Так. Ну, пойдет. Что-то не сильно-то уменьшилось, если честно. Тоже быстро. Ладно, еще один поставим. Нам не жалко. Да, волшебно, конечно, выглядит. Есть что-то в этом завораживающее. Да стой ты. Итого на 1,2. Эй. Странно. Умный повербанк. Ну, вот так помедленнее стало. Ладно, пока так оставим. Он еле-еле пыхтит. Потребление теперь уменьшилось на 10 миллиампер. Немного. Вроде вот это прям похоже на настоящий камин, да? Пойдет. Вот на 1,2 вольта уменьшили, 0,6 на каждом, считай. Итого он теперь питается не на 4,5, тут еще уменьшается. А, ну да, 4,4 приходит с USB. Минус 1,2 здесь. 3,2 вольта остается. Получается здесь оптимально около 3 вольт, мне кажется. Да, такой медленный прям эффект. Тихо. Пардоните за звуки. Верстак бы лучше заказал большой, Макс. О, то, что нужно. Ой, извините. О. Хочется погреться как раз у каминчика. Шикарно. Шикарно. Ну ладно, еще одну модификацию. Макс, хватит уже. Ну, дело в том, что я, конечно, не так часто с этим запариваюсь, но в последнее время начал. И называется эта штука мерцание. У всех этих штук, у DC-DC преобразователей, павербанков и особенно дешевеньких блоков питания, зарядок. Вот это нормальный, он еще не шумит. А вот я, который дешевый стал, он шумит. Не помешает сюда и кондерчик накинуть. Обычно их не ставят в целях экономии. Ну, так как тут 5 вольт, любой какой-нибудь простецкий. О, какой хороший на 2500. А давайте его впаяю. 25 вольт 2500.
Собственно, точно такие же я и ставил в вот эту кольцевую лампу, которой он хвастался здесь. За пару сотен рублей. Так. У меня сейчас зайчики теперь от этого. Питание подходит вот сюда. Вот, B- и B+. Ну да, в принципе, с батареей как бы. Через выключатель, да? Красный куда идет? Что-то намутили здесь. Черный контакт B, C+. А, я догнал, чуваки, зачем здесь стоит диод. Он не просто стоит, это еще можно, ну, это типа развязка между батареей и USB. То есть там, вот видите, там 3 контакта. Получается, ну, чтобы батарея не спухла, ставить диод. Но все равно он будет подзаряжать батарейки, получается. Странно, конечно. Странно. Так, ну ставим вот так вот. B- это у нас с полоской. B+ сюда. Вот так вот поставим. Благо здесь место просто хоть сколько. Я говорю, можно еще один. У нас Dendy BTR есть, да? На основном канале. Давайте сделаем светильник. Светильник Game Boy, что ли? Что-нибудь такое. Экранчик приделаем сюда. Процессор разместимого, да? Или Tetris светильник, что-нибудь такое. Скажите, какой конденсатор? Да любой. 6,3 вольта и выше вольт, и емкость. Чем больше, тем лучше. Хоть 1010 засуньте, он будет даже на нем еще работать некоторое время потом, после выключения. Конденсаторы штука хорошая. На потребление тока она никак не влияет, зато сглаживает все пульсации. Вот, видите, он также работает. Для него это вообще без разницы. Также потребление. Но смотри, что волшебство. Она не сразу, видите? А если смотреть на камеру внимательно, ну, конечно, она не передаст, но надо было заметить до этого. Сейчас они прям светятся прям вообще клево. Никакой шум им не страшен. С такой-то емкостью. Я это замечал, когда вот с этими лампочками балуюсь. Вот такими. Я вот здесь вот ставил конденсатор, а все равно она шумит. Или шумит. Видите? Вот так она вроде нормально, там конденсатор стоит. Но все равно, когда сильно приближаю, смотри-ка, не шумит. А если лампочку Ильича включить? Да, вообще мерцание пропало. Шикарно. А вы посмотрите с помощью своих телефонов или камер на любую лампочку у вас дома, и вы видите те, которые, скажем так, не самые, по моему мнению, качественные. Если они начнут так мерцать, то значит там конденсаторы сэкономили производителя. Ну все, теперь можно смело такую штучку дарить. Я думаю, шикарно. И да, я себе потом закажу такое. Но сейчас уже хватит. Мне сейчас финансы уже на ипотеку теперь нужны. А не на светильничке. Но ведь радость еще и в том, что не только есть квартира, а есть еще теплота и уют в этой квартире, да? Так что такими штучками легко, я думаю, можно сделать. Так, как всегда, все потерял. Болтик один улетел. Найду после видео. Ну, с виду ничего не изменилось. Кроме того, что стало мягкое изображение, теперь точно не будет мерцать, можно хоть часами смотреть. Я думаю, никаких усталости глаз от этого не будет. Ну, в смысле, даже любой блок питания поставишь. Это сейчас хороший, конечно, блок питания, но все равно есть, которые вот в сети работают годами, они уже могут мерцать. Конденсаторы там просаживаются, тут теперь свой есть. Ну и медленно, его даже не слышно стало. Мы же еще поправили эту штуку, да? Да, еле
Кстати, вот этот звук, там говорили, типа с эффектом треска. Он действительно похож на треск. А сейчас музыку выключу. Но это не треск, мне кажется, дров. Это не специально. Хотя, может, какую-нибудь там шестеренку поставили. Внутри надо еще было разобрать механизм, который звук вот этот дает. Да? Да это просто шуршание шестеренок и все. Ладно, это такие изи модификации. Вот. Надеюсь, вам помогло. Ставьте лайк и подписывайтесь. На Medimax всегда будут всякие прикольные штуки. Ну, вторая штучка для дискотек. О, это деду надо. Буду драм н бейс слушать. Ну, конечно же, по традиции реверсного обзора, сначала надо разобрать. Потому что я сразу знаю, что здесь надо модифицировать уже по-любому. Ну, сейчас я это не буду делать. Принцип тот же. Во-первых, конденсаторы навесить по-любому будет. На каждую RGB ветвь. Тут по-любому типа как гирлянды сделаны. Так, вот тут инфракрасный приемник. Слушай, а схемка такая серьезная. О, так это 220, серьезно? О, вообще клево. Я думал, 5-вольтовый. 220 это хорошо. На даче это будет удобно, и к тому же 220 всегда мощнее. У меня свой БП типа есть, вот он. Так, инфракрасный приемник убрал. Короче, тут 3 огромных светодиода. О, вот как это так? Зачем это так делали-то? Почему я все должен допиливать? Подожди, а может это степень свободы какая-то? И она же болтается все. Так и должно быть. Мне кажется, не специально. Вот здесь же закрутили на. Здесь вообще нету. Алло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Да. Если она будет крутиться, она будет дребезжать. Не хочу, чтобы дребезжало ничего. Так, будьте аккуратны. Все, приходится допиливать. О, теперь плотно. Торчик тоже должен быть плотно. Если бы здесь была степень свободы, поставили пружинки бы какие-нибудь или что-нибудь подобное. Хотя о чем я говорю? Так, что там по РГБ? На каждый паять это вот сюда надо. 4 конденсатора можно припаять. Ух ты, это долго будет. Ладно, пока без них. Угу. Сюда на болтик. Что не они закрепили так. А, пойдет типа. Как так-то? Видите, для себя, когда делаете, всегда перепроверяйте. Ничего сложного нет, буквально посмотреть мое видео и самому посидеть минут 5. И у вас будет уже хотя бы намного надежнее техника, и она подольше прослужит. О, уже получше. Тут, короче, микрофон стоит, и она вообще должна чувствовать. Эта штука чувствует и меняет. Светомузыку она меняет. Как на основе вот звуковых волн. Установка огонек. Даже припыльники-то есть. Угу. Пультика. И все. Ух ты, с батареечкой. Хорошо. Это хорошо работает? Да, работает. Все уже сломались такие. Но мы знаем, как сделать универсальный пульт. Max Power TV.
канал о более серьезных видосах. Так, чтобы... Все, ставь, Макс, хватит. Да. Это вот для чего они нужны. Эта штука прикручивается как раз к крыше, например, или на стол. И... Ауч, как ярко. В общем, на стол прикручивается и работает. Алло? Как слышно? Алло? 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 О, действительно, слушай, реагирует. Но это надо очень громко, чтобы музыка была. Алло? Ауч. Мерцает, нет? Сейчас давайте свет выключим. Кстати, удивительно. Пока кондер новый, вроде работает. Ну и ладно. О, даже выключателя нет, это печально. Она все время работает. Да. Ну тут все, короче, основано на микросхеме и трех вот, скорее всего, полевых транзисторах или каких-то таких. Вон микрофон стоит. Блин, а как? Ну вот опять, ну что это такое? Смотрите, микрофон отдельно стоит, да? Но он не будет слышать звук. Или как он будет слышать? Через что? Через вот эти штуки? Мне кажется, это неправильно. Хочешь что-то сделать? Делай сам. Сейчас мы звуковые сделаем дырочки. Так, аккуратней. Не смахните микрофон. Еще, кстати, SMD-шного. Макс же не... Сейчас. Надо аккуратно это делать. Это было близко. Так, дырочка есть. Никто не мешает ее сделать еще больше. Я музыку не сильно громко люблю слушать. Да, может, когда будет пати-пати, тогда, может быть, будет играть колоночки. Но я бы хотел, чтобы еще эффект был более чувствительный. Дырку в любом случае можно заклеить, хоть изолентой, правильно? А микрофон уже не доберешься так просто. Если дырочки-то не будет. Ну вот, теперь звук будет отсюда идти. В том числе. Можно еще попробовать какую-нибудь гофру поставить, я не знаю, какой-нибудь звукопровод вот сюда вот засунуть, считай, к микрофону, чтобы отсюда прям звук брал. Но это уже на вашу фантазию. Если будет совсем плохо слышать, я могу усилить, там 1000 способов есть. Можно даже рупор вот такой поставить небольшой, как кулек семечек. Вот такой вот. Она будет так хорошо слышать, что ничего, ну не такой здоровый, имеется в виду маленький сделать такой и прилепить туда, и будет нормально. Или трубку вывести вот сюда звуковую там. Короче, здесь начнется у меня фантазия бурная. Да уж, качество, конечно, вообще. Вот туда она вставляется, как бы. И собираем. Сейчас будем тестировать. Так. Так, без музыки. Вау. Ну, опять резко переключает. Сильно резко.
громкость небольшая. Всего лишь половина. Нормально слышит вроде. И в такт. Пойдет. Конечно, можно и подешевле было, но знаете, такой эффект клевый. Офигенный просто. Я только сейчас заметил. В полной ночи. Не, круто, круто. Ой, да, среди поля дуб стоял. Ой, да, не велик, да и не мал. Ой, да, подле дуба поутру. У подножия времен. Не, шикарно, шикарно. Заценим ее, конечно. Сейчас попробую показать вверх. Да, прикольная тема вообще. Единственное, надо ее ставить прям впритык к звуковой установке. Иначе она плохо слышит. Или прям вот к микрофону. То как-то странно она переключает. О, сейчас вот слышно. Так что звуковой рупор надо делать. Ну, громкость слабая. Если сильная будет, вообще будет нормально. Офигеть. Офигеть. Ну что ж, спасибо за просмотр. Вот такой у нас Мэди Макс. Подписывайтесь, еще будут видосики. И, в принципе, как бы ни о чем, но сами понимаете, все равно модификации и всякие улучшалки всегда можно сделать. И для этого ничего сложного нет, поэтому я говорю, что ни о чем. С точки зрения электронщика, пару тычков паяльником и уже улучшите свои девайсы. Да, ну можно и пулу, конечно, подешевле брать. Это на троебас, это тоже на троебас. Сейчас улучшили до 4 с 4 баллов, а эту, ну, может быть, на полбалла всего. 4 с минусом. До 5 явно нет, есть, тем более с плюсом они не дотягивают. А, кстати, тут же еще разные режимы, Макс, ты не забывай. Music 2, Music 1. Да, может быть и режим, кстати, интересно какой есть. Флэш постоянно моргает. Это, походу, вообще просто постоянное свечение. Из музыкальных 3 режима. Вот этот моргающий какой-то. Вот этот, который был, скорее всего. Да. А третий вот такой. Как стробоскоп. Вот это второй самый оптимальный, который мы сейчас как раз включали. Это более быстрый. DMX какой-то еще есть. Интересно. Это постоянное свечение. Флэш спид, мотор спид. О, скорость можно регулировать, это хорошо. Да, ну ладно, ладно. Тогда 4 ставлю смело этой штуке. Потому что все-таки регулируется. 3 режима музыки, DMX какой-то и скорость мотора. Ну, точнее, подожди.
А-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Максим, ты что? Собрался он прощаться. А моторчик-то не работает. Вот это поворот. Мотор же должен крутиться. Это же не просто такая моргалка. Это моргалка с мотором. Он гудит. Кстати, мотор тоже такой же. 3-вольтовка. Не понял. А теперь я понял. Нет, это не... Ну, короче... Вот для чего она была раскручена. Он пытался прокрутиться и остановился. Ну, это типа шарнир, короче. О! Вот так она работает. Фу. Да уж, способ, конечно. Система ниппеля. Во, теперь еще и будет двигающийся. Двигающиеся картинки еще и со звуком. Никогда такого не видели. Как Глуховский говорил, да? Вот, ты думаешь, что-то не то, что-то еще не хватает. Скорость. Движение. Регулирование мотора, да, об этом и намекает. О, вот это вот дискотека. Скорость, да, и движение увеличивается, а тут уменьшается. Вот вообще медленно. А, едет, только медленно-медленно. И пищит. Ладненько, вот так это все работает. Прикольно, прикольно. Вместе с вами изучили. Опять же, простор для модификации еще есть. Там можно конденсаторы поставить. О, мои глаза. Сколько я зайчиков по эмоушене. Лучше подальше ставить куда-нибудь, если на даче даже. Фух. Вот это вот спокойная штука. А это для дискача. Прям и расслабиться, и потанцевать, что называется. Что, потанцевать нельзя? Ладно, всем пока. Чао, какао. Хороших вам посиделок у костра и танцев рядом с ними. Слушайте драм н бейс, это клево. Нет. Свет звезды лился весело из глубокого дна. Можно всплыть, как бы ни было, а на заре, на заре, на заре, на заре будет солнце на заре. Хорошего лета!